Вітання усім глядачам телеканалу Скіф. Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Ну а якщо так, то всіх вас запрошуємо до нашої вечірньої студії. Вже як склалося за традицією у понеділок, саме в цей час ми говоримо про ті події, які стали знаковими для області, або ж стануть такими вже у найближчий час. Тож сьогодні ми до нашої розмови запросили заступника голови обласної державної адміністрації. Вітайте у нас в студії Анатолій Хоменко. Добрий вечір. Добрий вічерка. Я думаю, що для всіх херсонців, всіх, хто мешкає на території області, найзнаковішою подією з минулого тижня, принаймні, став ще один міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти. Ну, треба відзначити, що незважаючи на те, що сам форум проходить вже в шосте на Херсонщині, якщо розібратися, то по суті ми знаємо лише про другий. Як так сталося, що чотири попередні про Шли, ну, если не поми, не совсем не ну, но при не так гучно. Ну, я хочу немного напомнить историю. Четвертый был форум, это кинотеатр юность в новой каховке. И когда мы приехали с командой, ну и посмотрели Николай Михайлович и э, все замы мы оценили эту работу, то что была. Ранее подготовили, мы только пришли, все начальники управления, все были, ну, как бы никто же не менял, руководители, те, которые были у нас управленцами, И посмотрели эту подготовку, посмотрели проходящийся форум. Ну и поняли, что именно в кинотеатре, именно в зале, экономистский форум не может происходить, но первое, то, что ну, такие простые вещи, когда же не было бейджиков, ну, чтобы можно было пообщаться, кто-то пришел, э, иностранная компания, наши. Э, и разные вещи, как бы, ну, я, от, э, как, как друг с другом пообщаться, как посмотреть. Ну, понятно, что там губернатора зам, губернатора знают, люди подойдут, ну, вообще пришли общаться друг с другом все не только руководство области, а это экономический форум, от слова форум. То есть все люди, которые прибыли на форум, они имеют как бы возможность вблизи пообщаться. И вот этого пространства общения как раз и не хватало. Мы сделали глубокий анализ. Николай Михайлович поставил всем задачу работать на результат. И когда мы просмотрели те ошибки, которые были, и понятно, пятый инвестиционный форум мы уже организовали, с задачей на результат. И когда мы просматривали площадки, были возле этой юности и были и возле других помещений, но вот именно комплекс премьер, даже здание построено такого дипломатического корпуса, если вы замечали и Самое важное, что оно вот и имеет такой европейские ценности, лужайки. Ну, понятно, что самое красивое то, что у нас есть Днепро, который проходит через всю Херсонщину. Не можно наслаждаться свежим воздухом Херсонщины. И очень там такой дипломатический климат само уже здание и самой площадки вот именно оказалось в примере. И тогда мы всей командой решили, что именно здесь будет форум пятый. И, понятно, перевернули с ног до головы пятый экономический форум «Таврийские горизонты». Подошли к совсем другими подходами, к совсем... Все то, что было, перечеркнули и пришли вот в 2011 году и показали, что такое Херсонщина. показали все проекты. Да, были там проблемы, например, не было вот самого зала, где проводить. Подошли, просто организовали палатку. И этот объем всего этого, всех этих площадей, он только для общения. То есть, выходя к Брейк это общение, выходя на ланч, это общение друг с другом. Вы, наверное, видели там регистрации, то, что э, все, только ты зашел, ты сразу попадаешь в круг общения, ты постоянно с кем-то общаешься. И это пятый инвестиционный форум, Николай Михайлович ставит задачу да, на результат. Мы подписали 12 меморандум. Я много лет был в бизнесе, и, например, если из 5 меморандумов Ну, З п'яти інвестиційних проєктів, яких там намічають бізнесмени збираються. Якщо один-два вистрілити, то ну, вже високий пілотаж. Бо люди досвідчені, ні, які були минулого року на інвестиційному форумі, вони навіть назвали цей форум маленьким Давосом. Я думаю, що тут передусім зіграла роль не місце проведення, а от саме організація. Ну, я хочу спочатку правильно вибране місце, ідея є, і хотів би договорити, що. именно вот когда стояла задача работать на результат именно от инвестиционного форума и я сказал, что из пяти там инвестиционных проектов в бизнесе, которых ты хочешь предложить, если один-два получается, тогда нормально. Когда мы на том форуме подписали 12 меморандумов, из них 8 мы за 12 год платили в жизнь. Я считаю, что это очень, ну, очень большое достижение в этом, что ну, это такой результат произошел. А то, что звонили после форума, ну, что в Херсоне произошло? Тогда было там до 18 журналистов со всех областей. Все это разошлось и по телевидению много инициировали. И когда увидели что на Херсонщине невозможно это сделать. А самое главное, когда были представители посольств, послы были, и когда было такое высказывание, что это маленький довоз, мы сами как бы понимали, что мы организуем четко, конкретно, понятно организация, что было расписано все по минуту, что были презентовались наши проекты, то, что новое, наши задумки все. И разъехавшись, и все разнесли это по всей Украине и, понятно, по всей Европе, то, что сегодня делается в Херсоне. Очень было удивлено, что вот в том же четвертом форуме туда людей загоняли. А в пятом форуме уже, когда на регистрации, наоборот, насколько было наполнение э, этого форума, что люди просто просились, дайте, ну мест было всего лишь на все 350, но рассчитали так. Э, задача форума то, что пригласить побольше иностранцев, да, и пригласить наших людей всех предприятий, которые нуждаются в инвестициях. Это край необмеженных возможностей для, для ведения э, бизнеса, а друг в друга mm, и чтобы они соединились, и самое главное, чтобы инвестиции пошли вот в Херсонскую область. С того форума, с подписанных меморандумом на 30 миллиардов гривен, 7 миллиардов зашли в Херсонскую область. Это большой результат. И самое главное, что есть начало, и самое главное, что, знаете, показали, красоту Херсонщины. И возможности, По... да. которые сегодня мая Херсонщина. Да, это много чего надо было сделать. Начиная с брендового автобуса, начала рекламных счетов, интернеты, и раскрытия. И в этом это вот, край, форуме было немного, ну, может быть, чем-то проще, то, что уже было накатано. Да, понятно, что, как всегда, есть проблемы, но люди, которые были в том году, они, наоборот, хотели еще раз прибыть. Но ну, мы уже смотрели, фильтровали, кого приглашать, кто за год отработал. Багатю и... вам довелось отмолвать в від этой Ну, я не буду говорить, сколько мы отказали, но есть. Те, кто не работали и были просто присутствовали на форуме, ну, чего их второй раз приглашать, если нет результата. Если те, кто работает на результат, все они были на форуме в этом году и от начала именно организации э, э, форума, то, что он не за месяц делается. Вот э, следующий форум 2013 -го года мы уже сегодня делали виводи архкомітет, які були случаї, що треба лучше вже зробити. І форум уже тринадцятого почався сьогоднішнього. Ну я хочу все ж таки ще повернутися до форуму, який проходив цього року. <кій> Слід відзначити, що ну про високий рівень підготовки. І я знаю, що запрошували на цьогорічний форум. Ви в особливій формі формі кожен з учасників з потенційних учасників він отримав таке своєрідне відео запрошення. Да, і це розслали всім потенціальним нашим гостям і увіділі. Ми показали і потенціал, і показали форум, який був. Ну інтриг должен бути в ну я зараз пропоную все ж таки показати таке відеозапрошення, запрошення, і я б називала це відеопрезентацією інвестиційного форуму Таврійські горизонти зараз і нашим глядачам. Вас приглашает Херсонская область, край безграничных возможностей для развития. Вас ждет самый экологически чистый регион, который по своим природно-климатическим условиям принадлежит к лучшим территориям мира и пробуждает предпринимательский дух в каждом, кто посещал эту землю еще с начала возникновения цивилизации. Именно поэтому осенью, уже шестой год подряд, на Херсонщине проходит международный инвестиционный форум «Таврийские горизонты», Ежегодно его посещают десятки представителей иностранных и отечественных компаний, деловых кругов и дипломатических учреждений, которые уже успели окрестить его маленьким давосом. Я могу сравнить Киев, я могу сравнить Донецк, я могу сравнить Херсон. Херсон однозначно на первом месте. Я впервые в Украине и рад, что мой визит в эту страну начался с Херсонщины. Это как маленький довоз. Это когда мы приезжаем, говорим про стратегию, а мелочи оставляем или технические решения оставляем на потом. В результате работы форума в 2011 году были подписаны инвестиционные соглашения с иностранными компаниями на сумму около 30 миллиардов гривен. Планируется, что до конца текущего года будет освоено около 7 миллиардов гривен. На сегодня в области открыты первые очереди строительства самой большой в Европе птицефабрики, самого масштабного в Украине одноэтажного торгово-культурного центра. Начаты работы по строительству одного из крупнейших в Европе овощехранилища и оптового рынка сельскохозяйственной продукции. На Херсонщине реализуются масштабные проекты в сфере развития ветроэнергетики, проекты по переработке семян подсолнечника, и гранулирование отходов, внедрение инновационной технологии очистки стоков, построение зерновых терминалов и магистральных автомобильных дорог международного значения. В области реализуется уникальный проект по созданию мультифункционального геотермального реабилитационного городка Intermedical Eco City, которому присвоен статус национального. Власти региона гарантируют свою открытость и защиту интересов инвесторов, способствуют оперативному решению всех текущих вопросов в организации и развитии бизнеса. Благодаря благоприятному инвестиционному климату в Херсонскую область вкладываются средства иностранных инвесторов. В 2012 году в области возобновила работу австрийская компания «Дунапак» которая задекларировала готовность построить один из крупнейших в Европе заводов по производству гофрокартонной продукции с общей суммой инвестиций около 40 миллионов евро. Трендом инвестиционного форума 2012 года станут инвестиционные идеи и проекты в области ресурсов, экологии, интеллекта. Современный мир сталкивается с множеством проблем. Ограниченность природных и энергетических ресурсов, продовольственный кризис, развитие культа потребления, разбалансированность социального развития общества. Херсонщина способна ответить на вызовы современности, ведь обладает огромными ресурсами. На Херсонщине сконцентрировано почти четверть сельскохозяйственных угодий Украины. Регион является лидером по выращиванию овощей, риса, сои и бахчевых культур, ведь количество солнечных дней в году превышает 275. Область справедливо считается водными воротами Украины. Она омывается Черным, Азовским, Рукотворным Каховским морем, десятками рек и имеет крупнейшую в Европе систему орошения. Херсонщина богата минеральными и строительными ископаемыми, имеет собственное месторождение газа, возможности для развития альтернативных источников энергии. Промышленный комплекс региона составляет более 200 предприятий. Область имеет международные транспортные магистрали, аэропорты, железную дорогу, морские и речные порты, способные пропускать до 4 миллионов тонн груза в год. Херсонщина имеет уникальные лечебные и рекреационные возможности, среди которых единственная в Европе пустыня, крупнейший в мире искусственный лес, уютные речные плавни. Вас ждут более 200 километров пляжей морского побережья, аналог Мертвого моря, соленое озеро Сиваш, грязевые и термальные источники – Самый большой необитаемый остров Центральной Европы Джаралгач. Уникальные заповедные зоны с нетронутой природой и редкими животными и птицами. На Херсонщине люди более 100 национальностей и разных вероисповеданий. Проживают в дружбе и согласии. Учебные заведения области являются признанными в мире научными школами. Материальные, человеческие, интеллектуальные ресурсы нашей области, а также благоприятный инвестиционный климат являются залогом успешного развития ваших вложений. Откройте для себя славную Херсонщину, и наш форум станет горизонтом безграничных возможностей для развития вашего бизнеса. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося із заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії Анатолій Хоменко. Говоримо про Інвестиційний форум, який відбувся минулого тижня. І я хочу нагадати, що до нашої розмови можуть приєднуватися, і наші глядачі зробити. Ви можете це за допомогою телефону 22 48 02. Він працює під час прямого ефіру. Отже, отримавши от таке відео запрошення. Я думаю, що кожен з потенційних учасників форуму він вже зрозумів, що Херсонщина це той регіон, куди треба вкладати гроші. І більше того, вклавши ці гроші, вже невдовзі отримаєш певні. Відсотки від е, бізнесу в цьому регіоні. Якщо говорити про ті проєкти, які були презентовані на форумі, е, і куди можуть вкладати гроші інвестори, хотів би перше сказати результати такого приглашення, <как> що на форумі присутствувало 30 государств. 30 Якщо б тому році було 23, там, 23, то в цьому році 30 вже ми зробимо і присутствовало до 125 компаній. иностранных. Это очень большой результат. Ну плюс дипломатические корпуса э, были э, тоже присутствовали. И я считаю, что э, самая главная задача это присутствие инвесторов на форуме. Это очень важно э, на сегодняшний день. А наша задача, конечно, презентовать, чтобы им это все понравилось, начиная от регистрации. Очень важно, э, знаете, как встретили. Если быстро зарегистрировали, если провели кава брейк там играла музыка, вы, наверное, видели, такой э, тонкий конферный, такой, э, ну, ну, насколько... Схоривала вид по атмосферу. Да, для того, чтобы человек себя мог себя почувствовать, что он как дома находится. И главная задачей это было, конечно, показать, что сделано за год. Да, были вот, э, даже с посольства, там, э, я не помню, это Литвы, э, говорили, что это маленький довоз. Они были снова представители. И э, знаете, когда просто говорят, а результата нет. И мы вставили в тот году, я помню, была такая изюминка чего на Херсончине где-то, что 12 там таких направлений, что у нас есть там два моря, Днепр. А в этом году еще а и здесь, а то что из 12 меморандумов, а 8 уже работает. Тут вы показали диевесть инвестиционных результаты. проектов, какие были презентованы, лишь результаты. в том году не были презентованы, подписаны меморандумы, и в этом году. Именно презентации делали те, кто выполнил свои задачи по меморандуму. И понятно, что для иностранцев ну, это очень ну как бы э, ну, странно в Украине говорят и делают. Ну не привыкли так к нам относиться, что вот здесь...